Может ли дизайнер уйти в отпуск во время работы с заказчиком? На самом деле все не так просто, как кажется на первый взгляд. Дизайнер заключил с заказчиком договор, просто взять и уйти в отпуск на неделю нельзя. Это не будет уважительной причиной для нарушения срока. В этом случае заказчик имеет право выставить дизайнеру претензию за нарушение сроков выполнения работ. Я советую увеличить сроки исполнения этапов на период отпуска или подписать с заказчиком дополнительное соглашение о продлении сроков. Тогда дизайнер сможет выполнить работы в срок и спокойно отдохнуть. Я Кирилл Кучик. Здесь про защиту дизайна и бизнеса. Подписывайся.